Сьогодні у нас в гостях цікаві люди, які вміють зупинити прекрасну ми для того, аби її могли побачити всі інші, і роблять вони це справді майстерно. Сьогодні до нас завітали два фотографи: Олександр Мінаєв та Олександр Жасан. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. А, ви вже розкажіть, як давно займаєтесь фотографією, і що саме вас надихнуло почати цим займатись? Я займаюсь два года. Ну, чуть больше. Уже двух лет. А, а привело к этому занятию, как всегда, случай. Случайно в руки попала камера, причем чужая. Mm -hmm. Просто попросили разобраться, помочь. Так она у вас и залышилась. Нет. Такую же точность и потом купил себе. Mm -hmm. Mm -hmm. Мне понравилось. Сказали, начало получаться. И я решил продолжать. И mm -hmm. два и года уже... И час да, да, да. А у вас, Александр? Я увлекаюсь фотографией с 2011 года, когда увидел в сети работы российского астрофотографа Андрея Шумилина. Они так впечатлили меня, что с тех пор я увлекаюсь этим жанром фотографии и стараюсь повторить его работы в какой-то мере. Плюс к этому еще удачно совпало то, что я увлекаюсь туризмом, походами. И, и, В цих умовах удобно займатися. Якраз теми співпадають. так? Да. Ну, от ми дивимося зараз на цю фотографію. В принципі, як на мене, все, що можна уявити. Буває, що просто різне небо. От в чому полягає от саме завдання от таких фотографій? Ну, задача состоит в том, чтобы, во-первых, знайти удачное место, где небо не будет засвечено городами, где будут удачные атмосферные условия. Ну, во-вторых, хорошо подобрать композицию. Mm -hmm. То есть, чтобы в кадре было не только красивое небо, но и какой-то красивый запоминающийся передний план, который соответствовал бы атмосфере всего кадра. Вот в данном случае, я считаю, удачно получилось. Mm -hmm. В том mm -hmm. плане, что туризм, палатки, романтика, вся эта атмосфера приключений подчеркивается звездным небом и создают удачную, цельную композицию. Яка свій майже реклама для турагентства. Романтика <світ> з нами завжди. <світ> ну, справді дала фотографія, мені теж сподобалось. Я знаю, що ви працюєте в різних жанрах і взагалі існує багато жанрів. Я думаю, що фотографи, які... Ну, не фотограф, а люди з фотоапаратами, які тільки його придбали, вони, можливо, навіть і не знають про те, що є різні жанри, але тепер завдяки вам вони дізнаються. Розкажіть, будь ласка, Олександр, Бінає, в якому жанрі ви фотографуєте? Я працюю в жанрі класичний портрет в основному. Це мій основний жанр. Студійний класичний портрет. Тобто mm -hmm. 90% моїх робот це портрет. Я беру человека і фотографирую. А чому саме портрети? Вас так ваблять обличчя? Лицкие. Так, скорее всего, так получилось. Я начал, я учился, моим первым учителем была Оля Степаньян, с которой мы до сих пор работаем, дружим. Я работаю в их студии, снимаю в их студии. И так получилось, я с него начал. Начало получаться. Потом мне начало уже интересно стало. Усложнить. по-другому різних людей. І так пішло, поїхало. Мені це подобається, мені це. Интересно. Як багато є людей, бажаючих фотографувати саме на портрет. Діло в тому, що... Здесь я сказать... запити, у нас в студії дуже часто кажуть, мене крупно не беріть, у мене там з там я не так виглядаю. А я дивлюся, що багато дівчат і погоджуються, тобто не бояться, що вони якось будуть не Нет, так. не бояться. Не бояться. На самом деле очень важно, важно как подойти к съемке, как объяснить. Так как мы работаем больше в некоммерческом жанре, соответственно, это, это съемка бесплатная, ТФП условия. Есть такое понятие, потому что ТФП, time for print, то есть время за отпечаток. Поэтому желающих много. И нужно объяснять людям, у них в сознании неправильно сложилось мнение, что портрет — это вот лицо крупное. Нет, рыцарь на коне с копьем — это тоже портрет на самом деле, mm -hmm. поэтому съемка не ограничивается одним крупным ракурсом, крупным портретом, вот лицо. Это и ростовые, и поясные, и сидя на стуле, и где-то там с добавлением каких-то там книг в руку. еще одно Еще что портрет? Сейчас это такая. Какие основные характеристика его? Основные хр... портрет. Портрет это портрет человек Показать человека. Mm -hmm. Можно снимать двояко Вот одни фотографы берут модель и в ней пытаются найти себя, фотографируют себя. Это заметно. Вот если знаешь фотографа и знаешь его работы, видно, что он фотографирует себя. Другие снимают человека, пытаются раскрыть модель. То есть найти э, ракурс, поставить свет так, чтобы открыть какие-то вот, скрытые для построенных грани, черты характера. какие то вот міміку какую-то как модель на діалог, щоб получился психологічний живой портрет, не просто на паспортне фотографії. Це теж портрет, конечно. Ну я з на ваші фотографії. Мені здається, що ви працюєте не з професійними моделями, Нет. які не знають, як потрібно там красиво стати, як буде вдало повернутися. Як ви їх налаштовуєте на фотосьомку, тому що настрій, напевно, від настрою теж багато чого залежить. З чоловіком потрібно спілкуватися. Нельзя просто прийти в студию, сказать модель встань так и все, и молча фотографировать. Естественно, человек перед камерой будет, ну, профессиональная модель, это вообще относительно черкас понятие, я считаю. То есть у нас все модели непрофессиональные. Но если есть диалог, живое общение, где-то шутка, где-то показать, подойти снимки обязательно, а не просто фотографировать и все, до свидания. Тогда, конечно, человек расслабляется потихонечку и появляются какие-то эмоции, какой-то интерес. Угу. Модель должна быть, что ничего страшного такие выпадки, что Як би не, не працювали з людиною, а не, не виходить і все да. зробити таку роботу, як задумали. Так, да. безспорно. Такі випадки бувають, є і будуть. Я не можу сказати, чого це залежить. Це просто буває. Але з опитом їх все менше, менше і менше. Дуже часто у художники малюють свої фотопортрети. Есть такая у них А насколько фотографы очень часто себя фотографуют, взагалі выступают как модели? Я. Не Вы как знаю, портретист? За других, я так не делал. Меня фотографировали другие фотографы. Ну где-то обычно это в этот момент настройки там света, камеры, да, есть пару фотографий. Но специально моделью я себя не вижу, не был, я не знаю. За других не знаю. Ну конечно, автопортрет наверное каждый фотограф делал себе. Ну, обычно это происходит в режиме бэкстейджа, то есть, когда идет да. групповая съемка, Согласно. не все фотографы фотографируют модели, некоторые просто пытаются заснять процесс. процесс. И тогда попадают ну, в кадр фотографа. Да, фото. Получаются портреты вот такие. Вот это самая интересная съемка, это очень интересно. Побачите автора, хотя в лице, потому что фотограф завжди за кадром. Да, посмотреть, как, как же это происходило, как это работало. Тобила вокруг, штубила на сцені, то що інтересно. Ви співпрацюєте з, з фотографами-початківцями. У вас навіть є ВКонтакті група, куди можна прислати свою фотографію. Ви прокоментуєте, що в ній вдало, а -а -а. що не вдало. Ось давайте для того, аби фотографи-початківці, які нас дивляться, могли для себе щось уже взяти практичного. Подивимося декілька фотографій, які вам надіслали, і ви прокоментуєте, наскільки вони вдалі. дали еще там не так. Да, такие есть. Мы являемся основателями арт-группы «Перспектива», и мы создали проект, направленный в поддержку молодых начинающих фотографов. Он так и называется – «Аматор». То есть по задумке туда могут присылать свои работы все начинающие, неважно, профессиональные, непрофессиональные начинающие фотографы, и которые желают какой-то критики. Больше даже не критики, а совет. Люди присылают фотографию, пишут там. Я Лена, там, мне там 18 лет, вот купила первый фотоаппарат, вот пробую, что не так, подскажите. Этих фотографий много, около 200 фотографий уже. И фотографы нашей арт-группы делают свои замечания, комментарии. Но вы на все фотографии даете рецензии? Абсолютно. Чем не пишет, не ма, что сказать, не знаю. Да, такое есть. Но дело в том, что это тоже комментарии. Это э, обычно не просто нечего сказать и все. Обычно мы просим прислать что-то еще. Потому что действительно есть фотографии, на которые сказать нечего. Ну я не с таким сталкиваюсь. Ну, я касаюсь фотографии, на которую ничего не можно сказать. А, ну, а знаете, с чего начинает обычно начинающий фотограф? Он дома видит какой-то предмет, часы на стену. И фотографируют. Что вижу, что присылаю говорю, Да, это нормально абсолютно. Это начало любого фотографии своего котика, часы, чашку на столе. Обычно здесь комментировать нечего. И мы подводим фотографа к тому, чтобы человек усложнял работу. Ну, пусть эти будут эти же часы, но при другом свете, с другого ракурса. Пусть, пусть стрелки время выставить так, чтобы что-то оно обозначало какую-то дату. Там, неважно что, как-то обыграть это. Это чашка, пусть, пусть в ней ложка стоит, пусть это блик попадет от солнца из окна. Вот это будет уже интересно, это будет какая-то работа, а не просто. Слика, на фото, фотографии должна быть какая-то идея. А, конечно, хотелось бы, чтобы так было. Ну вот есть шпакивня, я так понимаю, да? Да, да. Давайте конкретно поговорим про фотографии, которые вам нацеливали. Вот первая фотография, что вы про нее можете сказать? Девочка 16 лет, я вижу, да? Это неплохая фотография, но здесь есть просто типичные ошибки, о которых она знать не может. Здесь провалы в тенях, потерянные тени. Тени создают объем. Uh -huh. То есть в результате этого, в результате того, что все черное, да, нет объема. Ну, рисунок плоский. Uh -huh. Но это, скорее всего, это решается двумя способами: либо это нужно правильно сфотографировать, либо потом правильно обработать. Потому что ни для кого не секрет, что фотографии обрабатываются. Есть радикальная обработка, а есть просто коррекция. Коррекция есть. Она с этим не знакома, она этому научится. Это мы подсказали ей. Ну, причем всех из шести фотографов вы видите. И мы по-разному комментируем. Со мной может быть не согласен тот же Александр. Часто нашей... ссоряетесь над надисланными фотографиями? Нет, я о том, что в такие моменты спор недопустим. Это просто комментарий, Мнение каждого фотографа. Ну, И в условиях группы есть, об этом написано, что не обижайтесь, товарищи, мы, это наше мнение. Насколько наш... вам взаимозаинтересован? Вы уже, ну, можно сказать, профессионалы, а тут такие аматорские работы, люди как бы вырастают, и мне кажется, что можно просто втратить цекавость, да, очень таких таких Нет, смотря как относиться к этому, на самом деле подсказывая, комментируя, учишься сам. То есть постоянно в тонусе, постоянно следишь за этими работами, постоянно вспоминаешь ошибки, постоянно наблюдаешь, эта наблюдательность не пропадает, воспитывается вкус. Это обязательно нужно делать. И потом я прекрасно помню, как я начинал. Это тяжело разобраться в этой информации. Вот. Поэтому я считаю, что начинающим фотографам, если будет к кому обратиться, это большой плюс. И если у меня есть возможность и желание, пожалуйста, я это делаю это абсолютно бесплатно в нашей группе. Просто поддержать, помочь. Потому что многие э, хорошие фотографы на самом деле отчаиваются, потому что нет ни положительных, ни отрицательных. Они не знают, что делать с этим. Потыкался, потыкался. Там... Да, да. Нет того, кто бы подсказал. Ну, что ощущение Так, мне кажется, что это до вашего жанра ближе. тут уже портрет. Это как раз не к моему жанру ближе. Не, не до вашему? Нет. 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 А, а, чего вы можете про эту фотографии сказать? Значит, я скажу одно. Есть фотографии, которые присылают. У нас в группе шесть фотографов, которые будут в разных жанрах. Обычно, если я не могу ничего прокомментировать, я просто-напросто пишу «подождем комментарий следующего». И в группе, в личном сообщении прошу человека, который работает в этом жанре, прокомментировать. Потому что я в данном случае считаю, что я буду необъективен. Это хорошая фотография, возможно, но то, что она мне не нравится, или я вижу какие-то ошибки, это еще не говорит, что они есть. Возможно, человек что-то вкладывал в это, возможно. Но я в этом жанре не работаю. Это вот мои динозавры, нагадаем, может, это... Это все равно, что как я буду... к вам фотографии? Можно вы что-то можете сказать про нее? Ну, я могу сказать, что жанр тоже не мой. Какой-то такой хитрый постановочный портрет. Я могу подсказать здесь человеку только по композиции. Вот здесь композиция не вполне уравновешена, так как человек смотрит влево на фотографии, но при этом находится в середине кадра. Здесь просится просто свободное место, просится пространство слева от модели. Ну, кроме того здесь заметны провалы в тенях ну и вообще образ по моему не вполне завершенный вот вам напоминает эта девушка динозавра я просто не могу понять что что хотела сказать автору Таким Я вам хочу нас. сказати, що ну, взагалі-то багато таких фотографій, які є, які людям не дуже зрозуміли. Якісь певно є критерії, вимоги до образу, що от він довершений чи недовершений, доведений до логічного закінчення чи ні. Які це критерії? Вічний спор. Це іскусство. Здесь кожен критик, кожен професіонал. Сказати, що є якісь критерії, ні. Я би так не утверждал. Нужно знати правила для того, щоб від от них відступати і тоді что щось -то інтересне і нове. Правила знать нужно. Но говорить, что это точно плохая фотография, нет. То есть, у... в принципе, в будь-якой фотографии а есть сейчас позитивы? Ой, по -по -по будет свой поклонник, почитатель таланта будет обязательно. Это у... можно вечно спорить насчет квадрата Малевича. Искусство это или не искусство. У всех, у каждой работы будет свой поклонник. Это нормально. Абсолютно. Поэтому я в альбоме стараюсь не комментировать то, что я не понимаю. Я вижу, что в этом что-то есть, но пока объяснить не могу. Возможно, я вернусь к этой фотографии, ну, через полгода ее прокомментирую. Такое бывает. Мы возвращаемся к начальным фотографиям, и ну, что-то есть, что сказать, появляется, мы говорим. Ось останнім часом дуже модно робити чорно-білі знімки. Наскільки можна порадити, щоб цим не зловживати? Тому що іноді, гонячись за модою, люди просто починають все робити чорно-біле. І наскільки це може бути правильним чи неправильним? Насправді, самом це не мода. Это классик. Mm -hmm. Я сторонник черно-белой фотографии в портрете. Классик этому еще не было возможности раньше фотографировать <свят> в раньше? Можно и так рассуждать, но я предпочитаю другую точку зрения. Mm -hmm. На самом деле, вот в портретной фотографии черно-белой ничего не отвлекает от сути, от лица, от эмоций, от настроения. Потому что какое-то красное пятно в одежде, оно способно сместить акцент именно на это красное пятно. Но это не было лей мотивом фотографии. Это не было главным. В черно-белой фотографии ничего вас не отвлекает. И потом, э, черно-белые фотографии все видят одинаково, а вот цвет и свет все воспринимают по-разному. Для меня это фиолетовый свет, а для него это уже другой оттенок света. В черно-белой фотографии такого не будет. Ну, а лишь это портреты, например, зоряное небо можно черно-белым фотографировать? Насколько это будет интересно? Это будет не очень интересно, потому что в звездном небе важны именно оттенки. Если в портрете цвет он просто отвлекает, это дополнительная информация, которая ну, фактически является лишней при рассмотре черт лица, то в звездном небе это необходимый. Звісно, не, не все можна діти в чорнобілорі. Ну, я саме про зловживання, що люди думають, ага, ось чорно-біле і, і все. Чорно так да, Це дійсно перебор, так не можна, і потрібно акуратно підходити. до цього. Ну, у вас, я бачу, є декілька чорно-білих портретів. Причому цікаво, що ви одразу виставляєте і кольоровий варіант, десь тут де, ну, часто я бачила, що кольорові я фотографії так, присутні. Да, ви чорно-білою фотографією робите в якійсь ситуації, коли хочете. подчеркнуты, то подчеркнуть, або что-то или это так, по натхнению? Ну, вот дело в том, что вот эту фотографию да, я делал совместно со стилист-визажистом Натальей Патлаенко. Uh -huh. Естественно, здесь используется макияж, бижутерия какая-то, платье. Здесь, ну, в черно белом цвете, это все не смотрелось, это все исчезло. Ее труд был бы незаметен. Эта фотография цена тем, что вот такой макияж был сделан. Она очень хороший стилист-пейзажист, и мы делали такую фотосессию и ей в портфолио, и мне было интересно, это начало моей работы, я тренировался первые дни, в студии буквально были. А я делаю снимок и смотрю его в двух вариантах, в цвете и в ЧБ. Иногда явно просто в цвете он не смотрится, я его делаю в ЧБ. Но это, видимо, это с практикой, это... Це, опять же, моє кто хтось зі мною не согласится. Но поэтому есть еще на белой фотографии, конечно. Чи не практикують фотографів щось робити, якісь тандеми, наприклад, портрети на фоні зоряного неба? Это щось працювати Все. якось разом. Якісь... Постоянно. От ми їздили в Кримський фототур. Угу. Розкажіть, що це за фототур, для чого в нього їхати взагалі? Я так розумію, це просто як. Ну, подорожь была, так, пофотографировать? Да, это была проба. Мы брали палатку, набирали модели, оплачивали каждый себе дорогу, но мы при этом еще... Модели тоже дней. оплачивали себе дорогу? Да. За, за фотографии? Нет, просто дорога. Просто так? Да, конечно. Просто, да, просто мы поездом поехали, поселились, жили в палатках и каждый день снимали в горах, в полях, на море палатки. Это, были ну, это был отдых в первую очередь. І отдух. Отдых, очень уже... отдохнули просто. Куда Куди такі роботи? Вот ви поїхали, сфотографували, ви багато фотографуєте для себе. Куди потім, як їх можна побачити? Ви робите якісь виставки, кудись да. на якісь конкурси відправляєте? На конкурси нет, лично я не відправляю. От Олександр був ла лауреатом, да? Ну, так, да, да. мої роботи виявилися. В конкурсах да. National Geographic пару разів. Ну, в принципе, это не самое главное. Мы фотографируем, в первую очередь, для себя, для того, чтобы... О, но все-таки для творчей люди невызнание, это и все означает, да. мне кажется. Конечно, поэтому с житья своим работам, чтобы они... Да. Их то есть бачил, оценивал, Говорит, что это нам интересно. Интересно, показывает свои работы интересные. К сожалению, в Черкасах очень сложно организовать выставку, провести. И есть люди, которые этим занимаются, им большое спасибо. Вот была сушка летняя, это в центре города, возле Дома торговли, на веревочках развешивали фотографии все. Это была прекрасная идея, мы там участвовали. А также была выставка в кафе Баре Авеню, в центре, на Придом торговле. Хозяин разрешил на стенах вывести фотографии работы. Мы делали рамки, распечатали, все арт-группы принимали участие. Это тоже было очень здорово. Эм, каждого... Мы ищем возможность, конечно, ищем. Но сказать, что это первоочередная задача, нет. Ни в коем случае. Поэтому я ни в одном конкурсе не участвовал. Честно говоря, не планирую. Mm -hmm. Их много проводятся в социальных сетях, на сайтах там, разных фотостудий. Ну, Вас... Я интереса к этому не вижу. Фото Фотографы, когда на конкурс. Ні, я краще где-то в місті, вот, на вулицях на сушки небезпечний, залишилось не дуже багато часу. Зараз хочу надати вам слово, звернутися до глядачів, може з кількома порадами. Все-таки з чого розпочати? Чи може саме з того, щоб зв'язатися з фотографами, які вже знають цю справу, і щоб розпочати саме з правильних кроків, а не йти так навмання. Тобто, якісь перші поради, побажання для тих, хто зараз зацікавився цією темою і думає, завтра піду куплю собі фотоапарат. Ну, основной совет начинающим фотографам ⁇ это не зацикливаться на камере. Профессионально, непрофессионально, начального уровня, неважно. Нужно взять по своим возможностям камеру и фотографировать. И не бояться спрашивать совета у фотографов. Общение очень важно. Мы не отказываем никому абсолютно. Всегда отвечаем на вопросы по, по вопросам подбора объективов, выбора камеры, вот как снять, как лучше там в студии поработать, как снять летом на солнце, там, неважно. Спрашивайте. Большая проблема от того, что люди сидят в своем маленьком мирке, не задавая вопросов, а потом делают неверные шаги, оказывается. А всего же на все нужно было спросить, получить ответ. Ну, я думаю, еще можно сказать, додать до, до этих слов, что есть группа аматоров, которую вы можете насылать свои фотографии, и там профессиональные фотографы оценят, насколько вам это дается. Да, пожалуйста, Ми коментуємо всі фотографії не завжди в той же день чи неділі, но ми коментарі ви получите безвітні. Ми дякуємо, що ви завітали до нас сьогодні. Було приємно і цікаво з вами поспілкуватися. Я думаю, що нашим телеглядачам теж було надзвичайно цікаво і тепер всі почнуть ще більше фотографувати і робити це. Більше, Бо, більше, той, більше той, хто вже нафотографував безліч фотографій, зараз їх перегляне і спробує знайти там помилки, виходячи з того, про що ми сьогодні розговор розмовляли. Так, ну а наш эфир триває, не перемыкайте канал, далі у нас не менш цікаво.